Приехал клиент с проблемой. Полка от Приоры, седан. Скрипит полка. Очень частая проблема. Скрип полки. Когда меняешь ее на такой вот из фанеры, полка скрипит. Такой типа что-то там скребется. Сейчас будем шумить полку. Посмотрим, что у нас получится, насколько это поможет устранить этот скрип. Так, проклеил вот этот кантик. Здесь я проклеил, здесь я проклеил. Так, сейчас натянем полку. Видишь, тонировка болтается. Посмотрим, что будет, как будет. Закинул сюда антискрип. Вот так здесь я зашумел. Посмотрим, что будет. Стоит ли, или смотрели, не получается нормально. Шум появляется со временем. С этой тоже шум появляется со временем. Вот это не пробовал. Можно, если испортить, то тогда мазут дойдет. Я думаю, мазут скрипеть не будет, наверное. Посмотрим, что будет, как будет. Так. Вот такая у нас красивая, четкая Приора. Поставили полку на место, и отсюда один саморез. Вот он. Как же правильно держать телефон. Вот он, один саморез. На 7 сантиметров точнее. Здесь просверлили отверстие, вот оно. Сверлом. И притянули полку. Здесь другое место его притянуть особо и нету. Зажали полку хорошенько. 5 саморезов. Здесь вот посередине один, 2 здесь и 2 на той стороне. Вот это вышло чуть-чуть. Ну ничего. Посмотрим, тест-драйв сделает пару дней. Потом внизу напишу описание, помогло это или нет. Так вот. Фары. Четко же смотрится. 1,5 миллиона, если кому интересно. Не битая, не крашеная, полностью. Black Edition собранная. Глянцевые наклейки. Потолок. Стойки, все. В черный цвет, ребята. Цена чуть-чуть завышенная, но вы же сами знаете, инфляция. Бабки всем нужны. Меньше ляма тему не обсуждать. Если что, пишите в личку. Еще один клиент довольный уехал. Проблема была с полкой, скрипела. Потянули, затянули. Посмотрим через пару дней, что будет, как будет.